Братья, идите сюда. Что, София? Что, София? Братья, мама сказала убрать в своих комнатах, чтобы было чисто. А когда мы все уберем, можно снять эти молочки. София, а давай мы сразу съедим, а потом уберем. Да, София, давай лучше сразу съедим, а потом уберем. Ну ладно. Нет, я хотела это молочко. Нет, это мое любимое. Я тоже его люблю. Значит, давайте так. Кто первый уберет в своих комнатах, тот и будет выбирать морожка. Ладно, я и так первого уберу. Мне тоже совсем мало. Мне только пыль вытереть. Ну ладно, мне и так мало убирать, только зайца и мишку убрать. Осталось пыль выселить, и все чисто. Ой, что случилось? Мои тени. О, так у меня тут почти чисто, тут убирать нечего. Теперь есть что. Они все рассыпались. Как теперь мне их убрать? Я теперь точно не смогу первой быть и молочко выбрать. Не убирается, и еще краска на полу. Точно, мне нужен такой пылесос, как у Федора. Он точно мне быстро уберет. О, этот I love, вспомнила. Он мне быстренько все уберет. Заказ. Сейчас мне быстро его привезут, а я уберу. И буду первая выбирать молочко. Вот мой пылесосик. Вау, какой он классный. Вау! Сейчас мы его быстренько распакуем. А, ну. Вау. Да, это будет крутой пылесос. Осталось только его собрать. Вот и мой пылесос. Инструкция. Зарядка. Сейчас мы его быстренько соберем. Ну, я, наверное, собрала. Ух ты, сколько здесь насадок. Мне, наверное, нужна маленькая. Сейчас я ее быстро присоединю. Готово. Будем пылесосить. Ух ты, как круто убирает. Можно даже грязь убрать. О, а сейчас большой насадкой все попылесошу. Где же после на кнопочку нажать и снять? Одень на большую насадку с колесиками. Пылесос для меня очень удобный с колесиками. Ух ты, у него еще фонарик есть, посмотрите. Вот это круто. Ну что, я все убрала, побежала за молочком выбирать. Блин, я тут целый год буду все убирать. Как же я так? Наверное, я их лучше на пол скину и смету. Ух ты, моя любимая молочка. Любимая молоченька. Пошел я за метлой. Блин, где же метла? Кто ее забрал? Я так целый день их с пола собирать буду. А ты что убираешь? А я, оказывается, уже все убрала и молочка ем. И что, из пола всю грязь убрала? Да-да-да, все убрала. Ого, у тебя грязно. А чего у тебя столько грязи? Я думал, веником все смету, а его кто-то куда-то выкинул. Ха, а у меня есть пылесос. Хочешь, дам? Что у тебя есть пылесос? А где ты его взяла? Где купила? I love называется. Ого, I love, а можешь дать мне пропылесосить? Ладно, дам. Ого, какой он классный. Он что, без провода? Да. Вот это удобный. Вот это он круто, быстренько. Все, я, похоже, все убрал.
Ничего себе много грязи. Классный у меня пылесос, правда? Ну можешь идти уже мороженое выбирать, но я уже сама вкусное ем. Ничего, там еще есть вкусные. Пойду-ка проверю, как там Саша. Шерлок, что ты делаешь? Я же хотел убрать побыстрее всех. Я это буду полдня убирать. Так ты ж сюда ведро свое принес, убавь тут еще все в слюнях этих. О, боже мой. Шерлок, ты это все съешь? Не, надо, наверное, тебе помогать убирать. Я так буду целый год убирать. Ты молодец, хотя помогаешь. Что ты ешь тут? Притащил, рассыпал, и теперь мне мороженое самое невкусное достанется. Саша, ты что, до сих пор еще не убрал? Какой убрал? Ты посмотри, что мне Шерлок сделал. Ну ты шаг даешь. Еще ком помогаешь есть. Ну иди помогай. Хочешь, я тебе пылесос свой принесу? Он за одну секунду все уберет. У тебя что, пылесос есть? А ты что, не знал? iLife называется. Пылесос? А ты мне можешь его принести? Ладно, несу и тебе помогу. О, так пылесос у меня на раз-два все сделал. Держи, черепаха. Ничего себе! Все за одну секунду убрал. Так я же им еще весь пол пропылесошу. Ладно, пылесос, я пошла. Сейчас у меня в комнате будет очень чисто. Как же он чисто убирает, вот это класс. Ну все, готово, пошел я за морожкой. Ах, какие вкусные морожки. Ага. Слышь, София, как ты узнала про этот пылесос? А мне все такой показал. У тебя да, такой же есть. А как он называется? Как iLife. Да я понял, что iLife. А модель какая? H70. А, H70. Понятно. А вы были на канале Сафуня Шауня. Помогайте маме и папе убираться. Ставьте лайки и подписывайтесь. на мой канал. Всем пока. Пока-пока.